Здравствуйте, меня зовут Майкл Наки, вы на канале «Популярная политика», и это передача «Честное слово». Мы выходим по будням в 17 часов каждый день, в 17 по Москве, и зовем для вас самых интересных экспертов с их честными словами. И не забывайте обязательно поддерживать эту передачу и канал в целом. Собственно, вы можете ставить лайки, писать комментарии, писать в чат трансляции, поддерживать через donate.fbk.world, на Патреоне нас поддерживать. Также вы можете кидать стикеры. В общем, много у вас возможностей для поддержки. Но главное, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Это помогает распространять видео. Тем более, сегодня у нас такой интересный и всеми любимый гость. Это Владимир Белов. Сегодня с нами Владимир Белов, политик, экономист. Владимир, привет. Привет бойцам информационного фронта. Взаимно. Владимир, скажи, пожалуйста, сегодня все больше обсуждаются санкции в тех или иных разрезах, особенно шестой пакет. И ты знаешь, есть две параллельные дискуссии, связанные с санкциями. С одной стороны, многие удивляются количеству санкций, которые накладываются. Я уверен, все видели эти таблички, где Россия стала в чем-то первой, в конце концов, а именно в количестве санкций, которые на нее наложены. Другая часть дискуссии про то, что все эти санкции, это, конечно, здорово и хорошо, но не то, чтобы они как-то активно лишают Путина денег или влияют на то, что эта война останавливается. Расскажи, пожалуйста, про свой взгляд на санкционные механизмы, на их количество и на их качество. Ну, смотри, вот эти все разговоры о том, что санкции не работают или как не так действуют, это просто от непонимания механизмов того, как они должны работать. Вообще мы сейчас имеем дело с уникальным случаем такой деглобализации одной из крупнейших экономик мира, да, когда, ну, там Иран все-таки, он не играет в мире серьезной роли, а вот Россия – это экономика из топ-15, когда-то даже не так давно была еще в 10, да, и ее полностью отрезают от всех мировых систем, от мировых рынков, торговли, логистики, финансовых услуг, рынков капитала, технологий, и там могу еще долго перечислять. Вот знаешь, почему это сейчас не очень заметно? Я всегда привожу здесь метафору, просто чтобы люди поняли. Ты же смотрел фильм «Титаник», и я думаю, что наши зрители тоже, да? Вот там был такой момент, когда сразу после столкновения с айсбергом, ну, еще ничего не понятно, и даже вот люди на верхней палубе играют в футбол вот этими обвалившимися обломками льда с айсберга, и там спрашивают друг друга: черт, а вот я пропустил, что было прикольно, да? Вот. И нужно некоторое время для того, чтобы просто понять, насколько вот этот обескураживающий эффект от всего пакета санкций Россию ждет. Вот если, например, знаете, что можете сделать? Наберите видео Набиуллина в Госдуме, например, да, и послушайте, что она говорит. То есть она, конечно, говорит очень таким размеренным, занудным языком, но она рассказывает, что там, грубо говоря, вода начнет поступать, собственно, на пассажиров, каюты пассажиров третьего отсека уже во втором и третьем кварталах. То есть будет всплеск цен, будет дефицит базовых товаров, будет сжатие потребительского спроса и много чего еще веселого. Потому что сейчас еще есть запасы. Более того, вот эти все санкции, они вводятся с так называемыми вейверами, то есть несколько месяцев контрагенты могут продолжать исполнять действующие контракты. Да? А вот с другой стороны, как дальше из этого всего выкарабкиваться, непонятно. Потому что кроме нефти и газа мы продавать ничего толком не умеем. Если нас реально отрежут сейчас от европейского рынка, то мы на него никогда уже больше не вернемся. И вот обо всех этих доходах от нефтегазового экспорта можно будет просто забыть. Поэтому это очень серьезные штуки, которые они делают. Многие из них вот пока эффекты не видны, но в ближайшие месяцы вот все это уже будет начинать кусаться, и здесь таких вот цыплят по осени считают. Скажи, пожалуйста, а российская экономика, она вообще связана с Владимиром Путиным? Я сейчас поясню, что имею в виду. Вот то, что ты описал, да, там дефицит товаров какой-то ее части, да, инфляция, которая 100% будет, безработица, которая признает там все вплоть до Сергея Собянина. Правда, у него какие-то неожиданные решения, но оставим в стороне, пусть развлекается как хочет. А насколько это все действительно может замотивировать Владимира Путина, который принимает конечное решение, ну там, остановить войну или в целом изменить свою модель поведения? Ему есть дело до экономики? Ты знаешь, к сожалению, я думаю, что нет. Я вот до начала всей этой истории с войной так примерно его, ну так если грубо совсем говорить, примерно на 80% интересует только геополитика и процентов на 20% все остальное.
Я думаю, что сейчас эта цифра сдвинулась, наверное, к соотношению, там, может быть, 99:1. Да. Вот. Он считает, что у него есть резервы, есть запасы. Все вот эти кризисы, через которые мы проходили в последние годы, я думаю, что научили его одной такой вещи, приятной для него и неприятной для нас, что наше население и наш бизнес, он как-то адаптируется ко всей вот этой хрени, которая происходит. Что, типа, как вот они в правительстве говорят, огородная экономика. Будут там картошку копать и, собственно говоря, вот так как-то переживут. Поэтому пока что я думаю, что Путин, он, во-первых, всецело поглощен только этой войной. Я думаю, что реально он ситуацию в экономике там внимательно не смотрит и не обсуждает. И он считает, что раз там переживали предыдущие кризисы, то типа переживут и этот. Поэтому вот я думаю, что, знаешь, Путин будет последним человеком в комнате, до которого дойдет весь масштаб экономических проблем. Тем более он-то давно живет при коммунизме, он-то в магазин не ходит, и, в общем-то, до него эта информация будет доходить в последнюю очередь. Так что Путин самый сложный клиент в этом отношении. Ему будет тяжелее всех понять, с какими экономическими трудностями мы столкнулись. Ну, то есть получается, что у этих санкций у них нет останавливающего эффекта на Владимира Путина. То есть, коль скоро он такой тугодум, или, значит, ему это не так интересно, то санкции могут сколь угодно сильно оказывать влияние на российскую экономику, а Владимир Путин будет просто это игнорировать. Тогда в чем замысел? Замысел в том, что на такие действия должен быть ответ. Вот в этом как бы главная цель. Все спрашивают, там, а в чем цель санкций? Цель в том, что невозможно продолжать нормальные коммерческие, технологические, финансовые отношения со страной, которая так себя ведет. То есть это просто, понимаешь, если хочешь, дело честь, дело принципа, а Россию сейчас отрубить от всех мировых систем и рынков, продолжать с ней нормальные отношения после всего, что мы видели, невозможно, просто нельзя. То есть это, скорее, понимаешь, это не то, что какой-то инструмент, который преследует конкретный KPI, там, вот какое-то достижение цели там, из пункта А в пункт Б. Скорее, это санкции, которые просто невозможно не ввести. Я бы сформулировал это так. И, безусловно, они будут иметь долгосрочный эффект. Безусловно, это будет отражаться и на системе власти, потому что вот путинская номенклатура, она гораздо больше понимает, что происходит. И у них просто, я вот прям вижу, что у них пропадает мотивация работать. И в такой ситуации, да, они, в общем-то, и сделать ничего не могут, чтобы Россию как-то вытащить из этого болота. Да? Поэтому это будет серьезный структурный удар по всей конструкции. Проявятся эти трещины. Знаешь, вот я могу сказать, как я инженер-механик по образованию, да? И всегда в каком-то большом сложном механизме очень сложно понять, где есть усталостные трещины и когда они рванут и пойдет излом. Вот это, кстати, метафора, которая, на мой взгляд, к дискуссии о том, когда путинский режим сломается. Мы никогда не знаем, когда большой и сложный механизм, где он треснет, где он сломается от износа, от усталостных трещин. Для этого, например, вот в механике всегда есть очень сложные инструменты диагностики, которые прощупывают как бы вот это все. Но мы эту систему так прощупать не можем, поэтому придется просто тупо ждать. Но трещины точно в какой-то момент будут. Удар по устойчивости путинской системы нанесен беспрецедентно. Это правда, да. Сейчас вот этот путинская вертикаль напоминает адмирала Кузнецова, знаменитый дымный корабль. То есть, значит, трещины явно есть, только пока что-то мешает этому превратиться в крейсер «Москва», но когда именно это произойдет, пока не до конца понятно. Ты знаешь, по поводу санкций, у меня просто сложилось впечатление, что стратегия санкций очень сильно поменялась. Что если после 2014 года те санкции, которые вводились, их было не так много, и они не такое сильно оказывали влияние, но их задумка была в том, чтобы условно, да, там по-разному это называется, разбудить людей, или чтобы люди под давлением там экономического неблагосостояния, значит, как-то захотели перемен в России, то сейчас модель как будто другая. Сейчас как будто модель на то, чтобы всячески изолировать Россию, чтобы независимо от того, возмутятся там люди, не возмутятся там люди, чтобы у путинского режима не было возможности там делать научные прорывы, в том числе военно-технические, да, обеспечивать функционирование текущей инфраструктуры. Короче говоря, максимально обезопасить Россию, изолировать ее так, чтобы она, ну, как можно меньше угрозы представляла, чтобы заводы не могли делать танки, потому что они частично там из западных комплектующих, чтобы ученые не разрабатывали новые виды оружия и прочее, и прочее. У меня вот какое-то такое складывается впечатление, скажи, насколько, как это для тебя выглядит, или это я там слишком плохо или хорошо думаю о западных политиках и западных санкциях?
Ты у меня пропадал на некоторое время, я не слышал Нет. часть вопроса, но я вот слышал ту часть, в которой ты говорил, что поменялась логика и что сейчас цель изолировать Россию. Да, это действительно так. То есть некое признание того факта, что Россия в ее нынешнем виде представляет смертельную опасность для всего мира, и что нужно сделать все, чтобы максимально ее лишить ресурсов для продолжения вот этой вот собственной деятельности. Здесь вообще, знаешь, вот, когда говорят про цель как-то повлиять на элиты, повлиять на население, чтобы там внутри добиться каких-то изменений. В принципе, по большому счету, есть на это какая-то надежда, но такой вот цели как таковой, ее, в общем-то, никогда не было, потому что политикам на Западе сложно прогнозировать. Вот, то есть это некая непрогнозируемая величина, можно бесконечно пытаться, но как себя поведет наше население, как себя поведут путинские элиты, это сказать сложно. Они скорее вот нас все время об этом спрашивают, но конечного представления у них нет. Так что на таком зыбком фундаменте очень сложно строить какое-то целеполагание, поэтому задача действительно, ты правильно сформулировал, задача изолировать крайне опасного сумасшедшего игрока с международной арены, максимально его лишить ресурсов для продолжения всей вот этой подрывной и смертельно опасной деятельности. Так что единственное, что, конечно, за предыдущие десятилетия настроили столько прочных коммерческих и других связей с российскими игроками, что сейчас их очень сложно разрывать. То есть вот, например, там спрашивают, почему нефтегазовый эмбарго так долго не вводят. Ну, потому что немецкая промышленность просто реально остановится. Если вот сейчас ее оставить без российского газа, то есть это такая потеря миллионов рабочих мест реально. Последствия довольно ужасающие. И рвать эти связи сложно, но вот мы видим, что они все-таки идут по этому пути и делают это постепенно. Действительно, конечная цель, вот этот режим, пока он есть в таком виде, в каком он есть, изолировать от остального мира и лишить его ресурсов. Предвосхитил ты мой вопрос немного, давай об этом чуть подробнее поговорим, про, конечно, нефтегазовое эмбарго, потому что, это большое количество денег лично Путину, причем там даже так получилось, что из-за роста цен на энергоносители российский бюджет остался даже в плюсе. То есть там профицит, не помню точную цифру, там 4-5 они оценивают, значит, триллионов профицит в бюджете на нынешний год из-за вот того, что цены на нефть и на газ выросли. Есть ли вообще реально, на твой взгляд, возможность, что мы в ближайшее время, там, в месяцы, увидим совокупное решение одномоментное об отказе от покупки энергоносителей из России? Я разделю на два, если можно, ответ. То есть первый – это про профицит. То есть вот это как раз та ситуация, когда Титаник об айсберг уже ударился, но еще ничего не заметно. В ватерлине осталось примерно та же самая, он как бы вот над водой, там все свет горит, там даже на верхней палубе там кто-то веселится и так далее. Да? Я вот вчера в эфире на Навальный Лайв говорил о том, что нужно более глубоко сейчас оценить, собственно, саму стоимость войны. Там очень разные прыгающие оценки, но можно твердо говорить, что это сотни миллиардов рублей в день. Сотни миллиардов рублей в день. Поэтому вот эти вот разговоры про профицит, этот профицит будет очень быстро съеден. Тем более он будет съеден с учетом всяких внутренних трудностей в экономике, которые возникают, и все это дело надо замещать. Поэтому это очень, это как насосы вот на Титанике, это профицит, это такое дело. Да? То есть вот он сегодня есть, но мы очень скоро увидим момент, когда его уже не будет. Что они решают по нефти и газу? То есть они действительно не могут отрубить это все одномоментно, им нужно время, чтобы коммерческому сектору там перестроиться, ввести рационирование, найти другие источники поставок, поэтому они будут поэтапно отказываться для начала от российской нефти и нефтепродуктов до конца года, то есть в ближайшие несколько месяцев. В этот момент, во-первых, какие деньги Путину, конечно, будут поступать, но я вот все время показываю цифры, что у него доходы, несмотря даже на рост цен, все равно лимитированы, потому что объемы падают, трейдеры, переработчики и владельцы судов отказываются работать с Россией. То есть я бы сказал, что по сравнению с моментом на начало войны, там, возможно, процентов на 20 все это снизилось, если не на треть, да, наша торговля нефтью и нефтепродуктами. И видно, что даже то, что мы продаем с огромными скидками. То есть вот по марту нефть Urals российская стоила примерно на $30 дешевле, чем нефть Brent. То есть $89 в среднем была Urals.
То есть мы вот этой 100 с лишним долларовой нефти не почувствовали. И дальше этот же тренд будет расти. То есть вот этот приток денег, он дополнительно немножко будет от роста цен, но гораздо меньше, чем Путин мог бы получить, если бы вот уже де-факто это рыночное эмбарго и эти механизмы не начали бы действовать. Что здесь самое для Путина и для России опасное? С одной стороны опасное, с другой стороны, по-моему, уникальная совершенно возможность нашей истории. Вот эту нефть и газ, когда ее отключат нам, да, то есть когда мы перестанем иметь возможность продавать, это будет там в следующем году или, может быть, еще чуть позже, да, это никто уже никогда не возобновит. То есть европейский рынок для нас закрыт навсегда. Поэтому Путин может какими-то доходами продолжать пока что пользоваться, в ближайшие месяцы они все еще будут идти, но все, мы на нефтегазовый рынок Европы уже не вернемся. Мы сможем что-то продавать в Азию, но относительно немного. И таким образом Россия навсегда теперь перестает быть вот этой нефтегазовой державой, о чем мы там сокрушались, переживали. Вот в прекрасной России будущего у нас будет прекрасная возможность строить какую-то совершенно другую экономику. Мы поговорили о вот этих санкциях и тех, кто, собственно, их может или не может вводить. И тут начали говорить, как раз ты начал про азиатский рынок, а я это разверну шире в тех, кем вроде как планируют заменять, от кого ждут помощи, там, по авиазапчастям, по машинам, да, вот я там смотрю, например, автоблогерах разных, они говорят, ну, сейчас вот там на наш рынок придут китайцы, понятно, европейских машин мы уже не увидим в каких-то разумных деньгах, да, но вот все заменим китайцами, и, судя по всему, у всех надежды на Индию, на Китай, на вот такие рынки. У тебя довольно много есть роликов про Китай, и я их отдельно люблю смотреть, потому что такого достаточно мало. Расскажи, пожалуйста, насколько, на твой взгляд, оправдаются надежды на Китай, и что уже сейчас мы можем говорить по тому, насколько вот эти китайские друзья Путина, которых он считал или считает точно друзьями, насколько они соответствуют его ожиданиям? Ну да, спасибо, что смотришь. Действительно, смотрите мои ролики, я подробно освещаю у себя на канале Владимир Милов эту тему, но мы можем примерно судить о том, что будет происходить, вот по двум примерам. Первое, это то, как все развивалось с 2014 года. Ты же помнишь, когда мы тогда разосрались с Западом после вот первого раунда агрессии против Украины, то были вот эти разговоры, что все, мы сейчас переключимся на Китай, и теперь нам Европа не нужна, а будем вот все технологии брать оттуда, импорт брать оттуда и все туда продавать. Это не получилось. Более того, я как бы за пределами роликов довольно глубоко исследовал эту тему, у меня даже были публикации вот в Европе об этом. Могу там ссылку прислать, если зрители хотят. Да? Несколько выводов. Вторая серия – это вот то, что происходит сейчас, и то, как мы видим, ведет себя Китай вот в 2 месяца, которые прошли с начала вот этой уже текущей войны. Да? Вот поэтому мы можем делать выводы о том, что будет, и выводов этих несколько. Первое. Для Китая Китай смотрит на Россию как на очень маленький и непривлекательный рынок. То есть вот все говорят о том, что вот мы там заместим китайскими товарами, но у нас население бедное, экономика небольшая. Мы, в принципе, генерируем потребительский спрос на какие-то совсем базовые вещи. Да? И в целом надо сказать, что Китай, в общем, нам много уже чего и поставляет. То есть здесь какой-то ниши для вот того, чтобы заместить, особенно со стремительно беднеющим населением, потребительский спрос будет смещаться очень быстро в самые какие-то товары базового повседневного спроса. Ну, нельзя сказать, что Китаю это как бы вообще стратегический интерес. Это как бы вывод номер один. Вывод номер два. Все, на чем строятся наши коммерческие отношения, это просто импорт российского сырья, причем самого примитивного, да, по супер дешевым ценам. Вот даже сейчас мы видим, что Китай готов от нас что-то покупать, но с огромной скидкой. Да? То есть, как бы, хорошо, мы перестроим туда какие-то потоки и поставки сырья, но, с одной стороны, полностью заместить Европу мы не сможем, потому что у Китая нет потребности в таких дополнительных объемах. С другой стороны, китайцы супер прагматичные люди, они выжмут из Путина все до последней капли. Они понимают, в каком положении он оказался, и выжмут из него все скидки, которые только можно. И третий момент, что для Китая все-таки, конечно же, гораздо важнее экономические отношения с Европой и Соединенными Штатами. Ну, что там говорить, это там такой вот этот коллективный Запад, это типа половина мирового ВВП.
и самые богатые рынки с самым богатым населением, то есть рынок сбыта вот для всего, чего Китай производит. Поэтому вот мы видим, что многие китайские компании и банки очень осторожно себя ведут и фактически присоединяются к так называемым вторичным санкциям. Они это делают, потому что они посылают сигнал, как бы, что для нас главные рынки стран Запада, и мы очень не хотим их потерять, поэтому хрен с ней, с Россией, будем приостанавливать с ней проекты. Так что если вот эти все три тренда сложить, наш рынок не интересен, наше сырье интересно только по суперскидочным ценам, и третий приоритет – это выход на рынки Запада, поэтому, скорее всего, надо ждать присоединения к вторичным санкциям. Но это как бы рисует такую довольно мрачную картину, где, в общем, Россия от этого Китая ничего толком не выигрывает. Угу. Хорошо, значит, Владимира Милова, как экономиста, мы послушали с вами, уважаемые зрители. Обязательно ставьте лайки, пишите ваши вопросы в чате, шерьте эту трансляцию. Теперь послушаем Владимира Милова как политика. Все больше говорится про возможную мобилизацию. И разговоры эти не на пустом месте. Меня больше всего смущает, я не пытаюсь залезть в голову Путину, это дело гиблое, неблагодарное, было куда залезать. Но мы видим, что действительно на фронте, на военной части той войны, которую Путин развязал, российская армия не одерживает больших побед, и нет у нее каких-то катастрофических успехов. Спустя 2 месяца этой катастрофической войны самые большие успехи — это убийство мирных жителей, это практически уничтожение всего Мариуполя, изнасилование, мародерство и прочее. Разве что здесь тут они какие-то ставят абсолютные рекорды. Но военных успехов нет, и с этим надо, судя по тому, как это все подается, с этим что-то планируется делать. Что с этим делать, помимо, мобилизации или ядерной войны, не очень понятно. Как ты видишь возможные дальнейшие сценарии развития событий? Смотри, я вижу так, что по всему, что мы слышим, видим по путинской риторике, он, конечно, очень уязвлен отсутствием каких-то значимых побед и серьезными поражениями в эти первые 2 месяца. Он будет еще что-то предпринимать. Он будет предпринимать какие-то наступления и так далее. Да? Для этого ему нужна живая сила. И к живой силе, я думаю, здесь можно сделать однозначный вывод, что Путин, что Герасимов, что все эти военачальники, я не знаю, кто там, Суровикин, Дворников и так далее, мы видим, что они все это дело рассматривают как циферки в табличке. То есть прямо по началу боевых действий было видно, что они качество живой силы военной совершенно не оценивают. У них просто нет такого параметра вообще во всем их планировании. Они просто считают, сколько у нас тысяч солдатиков, на каком направлении. И вообще эти все разговоры о мобилизации, и на самом деле она уже идет, потому что я завален, думаю, что у тебя такая проблема, и у многих коллег тоже есть, я просто завален месседжами со всех регионов страны, где люди говорят, что уже военкомат начал за нами бегать, что нам делать, мы не хотим, дайте совет. Поэтому, Майк, мне кажется, что вообще сейчас важнейшая тема в ближайшее время — это разворачивать консультации для россиян, которые хотят избежать этого всего, как им избежать мобилизации. Но я вижу, что даже объявит он 9 мая, не объявит, она в значительном масштабе по факту уже идет в региональных военкоматах. И это означает, что они это все делают для какого-то нового наступления. Им нужно заполнить брешь, потому что много не только погибших, но много еще и раненых. Раненые — это очень существенный фактор, потому что это солдаты, которые, они живы формально, но они не боеспособны в ближайшее время. За исключением самых каких-то легких ранений, вернуться в строй в ближайшее время они не могут. Поэтому им нужны десятки тысяч живой силы новой для замещения потрепанных частей в Украине. Думаю, что они очень активно будут людей рекрутировать, даже без объявления формальной мобилизации. Они по-тихому, по факту, все равно будут это делать и призывать далеко не только людей в призывном возрасте 18-27. И пока что я вижу такое, что они не дотумкали до сих пор, что им нужно переходить от количественных к качественным оценкам той живой силы, которой они располагают. Они похожи, они вообще не научились это дело понимать. Это, конечно, просто фантастика по истечении этих 2 с лишним месяцев войны, потому что, по-моему, все уже поняли, что это ключевой параметр.
Ну, они, может быть, и хотели бы измерять качественную живую силу, но, насколько я понимаю, после первых 2 месяцев самые подготовленные и боеспособные подразделения, они оказались разбиты, и просто, ну, физически нету какого-то подготовленного качественного состава, не говоря уже о технике, которая расконсервируется с советских времен, и которую, значит, отправляют туда, на линию фронта. Но вот из всего, что ты описал, из всего, что описывают военные эксперты, тут, ну, победа или какие-то значимые успехи, они вот в этом пазле не складываются. Ну, то есть вот какие бы действия не были сделаны, да, вот там даже, там, не знаю, еще призови там 30, 40, 50, 100 тысяч человек, да, там это затянет войну, да, будет кровавое побоище, но явно не приведет к захвату Киева. До какого момента это все будет продолжаться? Как ты это видишь? Ну, смотри, я лично считаю, вот еще раз, это такая спекуляция, просто мое мнение, да? Само собой. Я лично считаю, что они будут пытаться делать две вещи. Первое, это они просто будут тупо продолжать вот действовать, как они действуют на Донбассе сейчас. Они будут утюжить артиллерией, снарядов у них полно, никаких проблем с боезапасом для артиллерии у них нет. Они будут продолжать утюжить все это дело артиллерией и вот так вот продвигаться как бы дюйм за дюймом, да? В том числе, вот, например, они будут использовать этих новобранцев, которые ничего не умеют, они будут просто бросать их как пушечное мясо для того, чтобы вычислить украинские огневые позиции, например. Они уже это делают активно и так далее. То есть они перешли, в Донбассе они перешли к такой миллиметровой тактике вслед за артиллерийскими обстрелами. Второе, ты знаешь, вот, что у меня вызывает реально беспокойство. Вот одновременно две группы новостей приходят, что они начали что-то делать в Приднестровье, и второе, они активно бомбят мост через Одесский лиман. Вот мне кажется, что они могут попытаться сделать. Одесса же вообще им оказалась не по зубам. Они даже высадки туда не осуществляли, и как бы все это просто провалилось. Хотя планы такие, очевидно, были. Да? Я думаю, что они могут попытаться сделать. Дело в том, что если посмотреть на карту, видно, что от Приднестровья очень короткое расстояние до вот этого вот Одесского лимана, да, и фактически они могут, разбомбив мост через лиман, отрезать, вот, открыв там как бы второй фронт, вот говорят, что в Приднестровье там мало народу, ни для чего вроде бы это не годится, да? Но для решения вот этой задачи там сил может быть достаточно, то есть они могут перерезать вот этот перешеек с Одесским лиманом, и они могут попытаться высадиться и захватить так называемый Буджак. Это вот юго-западная часть Украины, которая находится между Одессой, Молдовой и Румынией. Вот хвостик небольшой, да? Мне кажется, что в военном отношении они, в принципе, это способны были бы сделать. И если вот это произойдет, если там они откроют, например, какой-то новый театр военных действий, это довольно сильно будет сковывать армию Украины, оттянет туда дополнительные силы, и для Одессы тоже создаст большую проблему. Часть города, которая за лиманом, будет отрезана. Например, я думаю, что они, у меня как бы складывается в голове, вот что они мутят там Приднестровьем, почему они мост в Одессе начали бомбить. Я думаю, что, возможно, вот они что-то, например, пытаются сделать там и типа объявить о каком-то успешном наступлении на Одесском фронте. Все-таки, если бы они, например, захватили вот этот Буджак, да, то это было бы, ну, это можно как-то подать там, как типа вот российская армия там открыла новый фронт и чего-то добилась. Мне кажется, что вот за пределами вот этих двух возможностей я чего-то другого для них не вижу в ближайшее время. То есть Харьков держится, наступление на Николаев тоже не имеет как бы никаких шансов, там все довольно укреплено, и украинцы по Херсонскому фронту сами где-то контрнаступают. Поэтому я, честно говоря, вижу только вот эти две возможности. Но вообще, значит, я хочу тебе сказать, что мне это все напоминает. То, что я в 80-е годы вот читал в новостных сводках, была такая Ирано-Иракская война, которая продолжалась 10 лет. Ничем не кончилось, то есть они интегрально не отвоевали никакую территорию друг у друга. Погибла куча народу, были постоянно какие-то вот эти наступления, контрнаступления, там, и так вот 10 лет продолжалось. По-моему, мне кажется, что с нынешним отношением Путина все это вот идет вот по какому-то такому сценарию. Смотри, ну с одной стороны здесь есть Путин и его отношения, но с другой стороны здесь есть Украина, которую поддерживает весь мир, который буквально
обещают большое количество поставок, они даже осуществляются. Мы видим, что доехало там больше половины гаубиц, которые обещали американцы, подписан ленд-лиз. Байден, которого ждем, пока, значит, Байден это все запрувит. И много-много-много чего там. Словацкие С-300, значит, гвоздики и много-много другого вооружения. И судя по вот там динамике, которую мы видим, да, это вопрос лишь там в увеличении. Этого будет больше, ресурсов будет больше, оружия будет больше, боеприпасов будет больше, а готовых воевать украинцев уже сейчас очень много, гораздо больше, чем у Украины есть оружие. То есть интенция Путина понятна, он, может быть, и хотел бы затянуть эту войну, да, там, если не признавать поражение, то как минимум затянуть эту войну на годы, изматывая и Украину, и собственную страну, и под этим соусом оставляя все вот в тоталитарных тисках внутри России. Но даст ли ему это сделать мировое сообщество и Украина? Вот это вопрос, и очень хотелось бы на него получить ответ. Вот эти все поставки тяжелых вооружений Украине и вся эта огромная помощь, которую выделяют страны Запада, по идее, она должна привести к одному. И к тому, что Украина перейдет в решительное контрнаступление и будет просто выбивать их нафиг из уже оккупированных территорий. Вот очень хотелось бы на это надеяться. То есть, по идее, все идет как бы в эту сторону. Да? Будем наблюдать за этим всем. Это такой вот реалистичный и, наверное, самый оптимистичный сценарий развития событий. Готова ли будет Украина в ближайшее время перейти в такое решительное масштабное контрнаступление? Вот посмотрим. Но это действительно единственное, что могло бы остановить и изменить такой вяло текущий многолетний сценарий, в который сейчас, конечно, все это заинтересован превратить Путин. То есть, действительно, Путин хочет начать вести войну на истощение, а поставки новых вооружений Украине в состоянии эту ситуацию переломить и перейти к масштабному украинскому контрнаступлению. Хотелось бы на это надеяться. Будем ждать вот признаков того, что это наконец будет происходить. Я думаю, что в ближайшие несколько недель, там, может быть, в конце мая, в начале июня, мы уже, в принципе, поймем, насколько эти планы вот могут материализоваться. Серьезные вещи мы обсудили. Теперь давай к тому, что я называю забег клоунов. Значит, это буквально такая гонка. В ней очень много участников. Значит, одни из самых ярких на этой неделе это министр Лавров, который, ну, не то чтобы нейтральный, но не очень активный в помощи Украине Израиль, значит, резко сделал активным сторонником Украины в этой войне, да, буквально несколькими фразами. Потом ему помогла с этим еще и Мария Захарова из заявления МИДа, которые, в отличие там от экивоков Лаврова, уже практически напрямую начали говорить, что вообще-то, вы знаете, вот евреи сами все это проводили, и есть исследования на эту тему, и там ссылки ведут на исследования, где говорится совсем другое, но это уже детали, да, это вот там часть участников этого забега. Есть патриарх Кирилл, поговоривший с Папой Римским и рассказывавшим ему про время подлета, значит, ракет до Петербурга и до Москвы, на что Папа Римский очень сильно удивился, почему Гундяева заботят эти вопросы, да, там, не знаю, есть Соловьев, который съездил в Мариуполь, вернулся и крутил тубусом себе у виска, пустым, к сожалению, от Энлава. В общем, выбирай любого и расскажи, что происходит. Ну, то есть, окей, серьезная тоталитарная держава. Путин стучит, значит, по столу, говорит, что будет применено ядерное оружие, весь мир в труху, значит, идет война и прочее. И параллельно мы видим какой-то, ну, странный публичный парад, который объясняется, ну, с рациональной точки зрения примерно ничем. Ты как его воспринимаешь? Там еще был Киасаян, который на ровном месте устроил срач с Казахстаном. Да. Между прочим, ближайшим вроде как путинским союзником по ОДКБ, который теперь уже вот как бы вроде очевидно не союзник больше. Да? Но смотри, я считаю, что вообще вот эти все чиновнички, которые, ну, они такой носят обслуживающий характер. То есть пока Путин с генералами командует войной, они как бы сидят, чешут репу, а как нам встроиться и оказаться полезным, значит, в это все. Но они, поскольку все эти годы работали на внутреннюю аудиторию, они полезными вот оказываются так, как они это понимают. То есть там запрос на внутреннюю аудиторию был такой: больше трэша, больше хамства, больше криков, там, каких-то грубостей, оскорблений и так далее. И они сейчас просто воспроизводят всю вот ту культуру, которую они культивировали много лет вот в этом своем замкнутом мирке. И тут оказывается, что на международном уровне это может очень серьезно дать такую обратную ответочку и прилететь к ним бумерангом. Скажем, вот с Израилем я просто сейчас вижу, да, что у них очевидно не было каких-то голосов ни в МИДе, нигде,
которые с начала войны бы все это внимательно анализировали и прям как бы выработали политику такую, что, ребят, Израиль нам нужен. Вы видите, они не присоединяются к санкциям, они не поставляют Украине вооружение. Это типа очень круто. И надо делать все, чтобы их все время гладить по головочке, и они и дальше вот оставались как бы в таком формате. Да. То есть, если бы это был такой профессиональный МИД, не МИД гопников, которые как бы задача там гавкать на весь мир, да, то он бы такую записку написал, и всем бы чиновникам раздали инструкции. Так, значит, про Израиль и евреев молчать. Просто вот ни слова. Каждое выступление согласовывать, иначе мы потеряем там важного, такого условного союзника в этой ситуации. Да. Вот то, что сделал Лавров и дальше делают там Захарова и мидовцы, они показывают, что такой инструкции про Израиль никому не было дано. И что когда Лавров отвязался со своим языком просто на итальянском телевизоре, у него не было в голове никаких вот этих меморандумов там секретных, что с Израилем надо язык держать там за зубами, и это вот как бы все не трогать. Да. Ровно точно такая же вот история, например, про СНГ, потому что Россия на ровном месте продолжает сраться вот как бы с ближайшими союзниками, там, например, в той же Центральной Азии. Да? Ну, кто вот Киасаяна тянул за язык по поводу Казахстана и 9 мая? Да? Вот, поэтому мы видим, что это вот еще один, на мой взгляд, следствие того, что Путин просто засел где-то в бункере со своими генералами, и дальше никто не получил никаких инструкций. Вообще вот по деталям, как по пунктам себя вести, раз, два, три, четыре, пять там, как общаться с союзниками по ОДКБ, как общаться с Израилем, как вообще пытаться вот в этой ситуации все-таки сохранять хоть каких-то, если даже не союзников, то страны, которые хотя бы не присоединяются к санкциям и не оказывают Украине военной помощи. Видно, что таких детальных инструкций никто не дает, поэтому они продолжают вот как из пулемета вот царить вот этой всей культурой хамства и грубости, к которой они просто привыкли за последние много лет, да, и сдерживающих каких-то инструментов нет, то есть там каких-то профессионалов, которые ведут какую-то серьезную работу, нету. Это, кстати, очень похоже на то, как армия работает, то есть видно, что адаптивность у них низкая. Профессионалов, которые сели, проанализировали бы ошибки и реально помогли бы перестроиться вот армии для дальнейшего ведения военных действий, но там их просто нету. То есть это знаешь, Майк, это как анекдот про обезьяну и полковника ФСБ, когда там банан надо было с дерева достать, да, и обезьяна дотумкала, значит, что надо взять палку рядом стоящую и его сбить. А полковнику ФСБ говорят: слушайте, а может надо подумать, вот перестать трясти? Он говорит: а что тут думать, трясти надо, да? Вот эта вся инерция вот всей их абсолютно негодной системы, которую мы сейчас наблюдаем в таких экстремальных везде проявлениях. Ну да, забавно, что именно, то есть, если бы условно Россия была страной, где были бы независимые телеканалы, независимые телеведущие и все такое, то на заявление какого-нибудь Киасаяна никто бы в Казахстане не обратил внимания. Но поскольку все в курсе, как устроено российское телевидение, да, то такого рода заявления воспринимаются как позиция России. Когда мы говорим, что устроил срач, это мы не в смысле, что в Казахстане там про это пару СМИ написал. Нет, абсолютно официальные лица возмутились, значит, сделали заявление. И в текущих ситуациях, когда на Казахстан рассчитывали отчасти как на хаб обхода санкций, это, конечно, выглядит очень недальновидно. Но помимо вот этих вещей есть еще отдельный пласт. Уже внутри российского общества все больше и больше есть раскол, что называется, там, не знаю, как это назвать, в шоу-бизнесе, не в шоу-бизнесе, да, вот там есть большие конфликты типа Галкин, Симоньян, Киркоров и Алла Борисовна, которые, знаешь, мы вот там с тобой и там условно наша аудитория, мы как-то со стороны наблюдаем, то есть нет, все мы, конечно, уважаем Максима Галкина, любим песни Аллы Борисовны, кто-то даже подтанцовывает под Киркорова, но, мягко говоря, это не ситуация, когда там выходит Оксимирон и говорит: я против войны. Это вот все-таки люди, у которых основная аудитория, она сильно, скажем, шире из самых разнородных взглядов. И, тем не менее, все равно публично происходят вот эти разлады, расколы, агрессия и ненависть. На твой взгляд, мы переоцениваем эти вещи или действительно это может как-то изменить восприятие тех категорий людей, на которые мы, условно говоря, и не рассчитывали? Это может изменить, тем более, что, на мой взгляд, вот, во-первых, здесь важно понимать, что там есть большое такое молчаливое большинство. То есть здесь очень много артистов, деятелей культуры, искусства, которые, они очевидно против войны, но они не высказываются, потому что боятся последствий. Да?
Я там многих даже из них знаю. Вот я просто в курсе, что они очень против того, что происходит, но они просто боятся вот последствий для себя. И надо понимать, что они просто ничего больше не умеют делать, да, и у них аудитория в России. То есть никто там музыку на русском в остальном мире слушать не будет. Поэтому вот куда им деваться, если они вот теряют этот рынок. Если вот этот фактор учесть, то видно, что набор тех, кто выступает за войну в творческом мире, это как бы суперменьшинство. Суперменьшинство. Поэтому здесь, мне кажется, что на культурном фронте Путиным война уже проиграна, и всех, кого он смог затащить вот на поддержку вот этой всей своей Z-истерии, это уже сделано, и дальше он, скорее всего, не только ничего не сможет, а часть из них начнет в будущем откалываться и говорить там типа не, я уже больше там не хочу в этом ничем участвовать. Что касается вопроса, насколько это дойдет до аудитории, конечно, дойдет. Единственное, что я не считаю, что в работе с российской аудиторией надо искать какой-то один фактор, который повлияет. Вот кто-то, например, кому-то родственники покажут там ваш канал, да, или там мой канал и так далее. Я вот знаю такие истории, люди посмотрят несколько раз, задумаются, да. Для кого-то важно, что скажет Галкин или Пугачева. Для кого-то какая-то третья причина может быть. Поэтому, мне кажется, что касается изменений в общественном мнении, то здесь надо руководствоваться принципом, как говорят, all of the above. То есть все опции должны быть задействованы, в том числе, конечно, и артисты. Наверное, ни одна из них не будет решающей, но если посмотреть вот на свежий опрос Левада-центра про отношение к войне, то видно, что динамика-то такая за месяц хорошая. То есть она двигается вот как бы в правильную сторону, и надо сказать, что не так медленно, да, то есть надо просто еще надавить. И в том числе, конечно, с артистами работать. Вообще огромные молодцы вот те, кто, несмотря все на вот эти риски, находят возможность публично выступать против войны. Именно для артистов они очень уязвимая категория. Им, возможно, тяжелее многих в этой ситуации, да, и то, что они вот так делают, это прям вызывает огромное уважение. Да, и они вписывают себя в историю. Мне кажется, Валерий Меладзе, который один из первых вообще выступил против войны, прям, по-моему, 24 числа, если я правильно помню, записал видео, мы просто все были в шоке, значит, он, конечно, себя вписал, как и Максим Галкин. И, к сожалению, вписали себя и те, кто активно поддерживает эту войну, и даже перечеркнули большую часть своей истории, например, там, группа «Пилот», да, из которой ушел один из ее создателей, которая, значит, вот как-то все это поддерживала. Но у нас остается 3 минуты, и я хочу тебя спросить про то, чего нам ждать в России с политической точки зрения в ближайшее время. Мы видим, что уже списки инагентов превращаются в полновесные, о чем мы предупреждали, но тем не менее мы видим, как это происходит, в полновесных врагов народа. Да, когда там, значит, начинают уже говорить о том, что им будет запрещено там общаться со студентами и прочее, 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 то есть уже какие-то такие масштабные ограничения. Мы видим ФСБ, которая ходит по родственникам тех, кто уехал. Мы видим уголовные сроки и штрафы. Мы видим очень много всего. Скажи, пожалуйста, до какой степени это будет прогрессировать? То есть вот в какой момент мы скажем, что вот это там, не знаю, самая тоталитарная точка режима, есть ли у этого какое-то дно, до которого они сейчас плывут, или это будет бесконечно, покуда путинский режим будет оставаться? Ну, ты знаешь, по массовости охвата мы уже в 50-х, минимум, скорее всего, даже в 40-х годах, то есть в сталинском времени, именно не потому что расстреливают, а именно по массовости. То есть когда вот эти вот действия силовых органов затрагивают минимум десятки тысяч человек, если не больше. Да. Вот. И такого это будет нарастать, потому что на свои собственные неудачи они будут как реагировать? Больше списков, значит, тех троцкистско-бухаринских элементов, которым надо как минимум прийти домой и напугать их, чтобы они не писали ничего там про войну ВКонтакте. Да. То есть мы будем видеть этого больше, но отчаиваться из-за этого не надо. На мой взгляд, это хороший признак. Это признак того, что они недовольны, паникуют, психуют. И в целом общественное мнение разворачивается в сторону от них и к нам. Да. Вот над этим надо работать. Это сейчас главная задача. Будут репрессии, неизбежно, но мы видим, что у Путина как бы ускользает. Вот эта победа, на которую они там все молятся и дрочат, да, она ускользает у них из рук, в том числе и на фронте общественного мнения, где вот мы с тобой работаем, и мне кажется, нет ничего важнее вот этого сегодня. Абсолютно с тобой согласен. Последняя вещь, которую тебя спрошу, скажи, пожалуйста,
Вот у всех спрашиваю, что, на твой взгляд, как раз продолжая эту тему, должны делать люди и в России, и за ее пределами для того, чтобы помочь остановить эту войну, для того, чтобы путинский режим закончился? Все, что вы конкретно можете здесь и сейчас, вот в том месте, где вы находитесь, распространять эфиры, слушать наши аргументы, потому что мы доносим много содержательных аргументов о ситуации, и в том числе ответов на путинскую пропаганду и ее заходы. Брать эти аргументы, разговаривать с людьми. Сегодня вот это вот сарафанное радио и прямое общение между людьми, возможно, даже важнее, чем вот это все вещание. Да? Листовки, граффити, все что угодно, да, чтобы как можно больше людей охватить именно вот нашим таким информационным, антивоенным контрнаступлением. Да. Поэтому смотрите, что вокруг вас, мы вам в эфирах будем рассказывать, подсказывать, давать советы, как эффективнее действовать, но каждый день делайте хоть что-то, что вы можете. Каждый переубежденный человек, каждый человек, который видит вокруг себя антивоенные граффити и начинает о чем-то задумываться, это важно. Важен каждый. Вот это все должны помнить. Абсолютно согласен. Спасибо, Владимир Милов. Владимир Милов был сегодня с нами в программе «Честное слово». Спасибо всем, кто смотрели. Ставьте лайки, пишите комментарии. Если вы смотрите этот эфир в записи, особенно это к вам относится, ведь важно не только, как смотрят передачу в онлайне, но как она распространяется потом. А также пишите в комментариях, кого бы еще из гостей вы хотели увидеть. Кого-то из ФБК, кого-то не из ФБК. Мы всегда смотрим на ваши комментарии и пытаемся подыскивать самых разных людей, которые бы могли своим честным словом вас информировать и помогать останавливать эту войну. Поддерживайте нас на donatefbk.world, на Патреоне, становитесь спонсорами YouTube-канала, присылайте стикеры. В общем, много у вас опций есть для поддержки, но главное, не забывайте это делать, потому что это то, с помощью чего мы существуем. Сегодня в 19 часов будет наш традиционный вечерний эфир. Его для вас проведут Мария Певчих и Илья Шипелин. Обязательно подключайтесь. Плюс, я надеюсь, насколько я помню, там будет довольно интересный гость, необычный. В общем, канал «Популярная политика» продолжает свою работу для вас. До скорой встречи. Меня зовут Майкл Наки. Всего доброго. Пока.